Настя прислушивалась к перестуку колес поезда и думала о том, что теперь ее жизнь изменится. Она не будет лучше или хуже, она будет просто другой. Месяц назад Насте исполнилось 19 лет, и ее любимый и единственный дед Андрей, с 5 лет воспитывавший ее, сказал: «Ну что, внученька, все, что мог, я тебе дал. Жить научил. Сама знаешь, каково мне с тобой расставаться. Однако и держать тебя в нашей лесной глуши я больше не хочу. Вот деньги. Я собрал тебе, на первое время хватит, а там уже видно будет». «Деда, ты что такое говоришь? Как же я тебя оставлю?» – испугалась Настя. «Не хочу я никуда уезжать. Разве нам плохо с тобой тут вдвоем?» «Хорошо, очень хорошо нам вместе. Но деревня есть деревня, а город есть город. Тебе мужа искать надо, семью свою заводить, деток рожать. А здесь у нас мужиков раз-два и обчелся. И те уже старики, можно сказать. Для тебя уж точно». «Дед, но ведь счастье не в семье и не в детях». «Да? А в чем же еще?» «Нет, Настенька, что ты мне не говори, о счастье именно в семье. И никак иначе. Работа, друзья, гулянки – это все хорошо, но временно, небольшими дозами. А вот семья – это то, ради чего человек жить должен. Прости, что я вот так говорю с тобой. Тебе может даже показаться, что я слишком умничаю, но я так думаю. И хочу, чтобы ты так думала. В этой жизни нужно состояться. А ты умница и красавица. А значит, у тебя все обязательно должно получиться. Я в тебя верю». Настя вздохнула. Дед всегда был такой. Если уж что надумает, своего добьется обязательно. Когда-то очень давно родители Насти погибли в автокатастрофе, и девочку стали оформлять в детский дом. Родители отца от внучки отказались. Им никогда не нравилась невестка, и внучку они тоже не хотели видеть. А вот Сергей Геннадьевич, мамин папа, как только узнал о случившемся, сразу приехал из своего таежного поселка, где работал лесником, и добился того, что Настю отдали ему на воспитание. Настя помнила вот такой же стук колес, когда она, пятилетняя девочка, ехала с дедом в тайгу, которая сначала очень сильно пугала ее. Но день за днем она привыкла к новым условиям жизни и уже не боялась ни диких зверей, выходивших к самому жилью людей, ни суровых бородатых мужчин, ни деда, похожего на большого медведя. Дед Сергей оказался очень добрым и веселым. Он постоянно устраивал для внучки какие-нибудь затеи, и она вообще не думала, что когда-нибудь покинет этот суровый край, который стал для нее родным. А теперь она уезжала, чтобы найти другое счастье, которое, как обещал дед, обязательно ждет ее впереди. «О чем задумалась, подруга?» – раздался рядом с Настей девичий жизнерадостный голос. Она повернулась и увидела миловидную девушку, свою ровесницу, которая улыбалась, также внимательно разглядывая Настю. «Ну что молчишь? Давай знакомиться. Меня зовут Лариса, и я до чертиков рада, что уезжаю, наконец-то, из этого захолустья, будь оно неладно». Настя назвала свое имя и вздохнула. «А вот мне, представляешь, очень жаль уезжать отсюда. Я жила тут с дедом, он очень хороший. А родителей у меня нет. Вот стою и грущу». «И зря. У меня вот и мать есть, и отец, и бабушка с дедушкой. Короче, полный комплект», – охотно рассказывала Лариса. «И ты не представляешь, как я рада свалить отсюда. Достало тут все. Вообще нет никакой жизни. Жениха нормального не найти. Одни алкаши подзаборные и престарелые ухажеры. Валить отсюда надо, подруга. Валить. И ты даже не сомневайся». «Вот и дед мой такого же мнения», – тихо произнесла Настя. «Правильно мыслит твой дед. Видать, мудрый дедок-то. Он тебе счастья желает. Ладно, чем собираешься заниматься?» «Еще не знаю. Постараюсь найти какую-нибудь работу», – проговорила Настя. «Потом подберу курсы, буду учиться. Как-то так. Если честно, Лариса, я очень боюсь». «Понятно. Тогда считай, что тебе повезло. Со мной не пропадешь, подруга. Смотри, мой дядя работает комендантом общежития при фабрике по производству изделий из кожи и кожзама. А его жена, моя тетка, трудится в одном из цехов этой самой фабрики мастером. Представляешь, какой у меня блат? Я вот как приеду, так сразу обеспечена и жильем, и работой. Присоединяйся, ты мне понравилась. Мы подружимся, правда. Попросим дядю, и он поселит нас в одну комнату. Будем жить припеваючи, Настюха. Только условие». «Какое?» «Женихов у меня не отбивай, а то ты вон какая красивая». «А ты?» «А я что? Я девка дородная, деревенская. А таких, как я, парни как черти от ладана разбегаются». Девушки расхохотались и обнялись. «Боже мой, Лариса, как я рада, что встретила тебя. Я бы точно там пропала одна. А теперь верю, что у нас с тобой все получится». «Еще бы!
Конечно, даже не сомневайся. Дорогая моя, даже не сомневайся. Родственники Ларисы встретили девушек приветливо, и первые несколько дней они жили в их квартире. А как только решился вопрос с трудоустройством и проживанием в общежитии, переехали в чистенькую и светлую комнату, где стали уже хозяйничать самостоятельно. Девушки вообще жили очень дружно, никогда не ссорились и делили бытовые хлопоты поровну. При всех достоинствах Ларисы она совершенно не умела готовить, и эта обязанность целиком и полностью легла на Настю. Однажды девушки гуляли по вечернему городу, наслаждаясь хорошей погодой. Как вдруг какой-то мужчина выдернул у Насти из рук сумочку и бросился бежать. Девушка закричала, и тут же наперерез к хулигану кинулся какой-то парень и сбил его с ног. Несколько тумаков успокоили отбивающегося негодяя. Потом он получил увесистый пинок и, прихрамывая, скрылся за угол. А к ошеломленным подругам подошел черноглазый красавчик и протянул Насте сумочку. «Ваша?» «Ой, спасибо большое! Как здорово вы с ними справились! А тут у меня все, и деньги, и документы. Что бы я делала?» – волновалась Настя. «Ну, не переживайте, теперь все позади. Думаю, он больше не будет заниматься такими делами. А нам с вами я предлагаю познакомиться. Меня зовут Никита, и я приглашаю вас, девчонки, в кафешку. Посидим, пообщаемся». Девушки охотно согласились и вскоре дружески болтали с новым знакомым, рассказывая ему о себе и расспрашивая о нем. Никита много шутил и смеялся, а потом позвонил своему другу Алексею и пригласил составить им компанию. Как-то сразу стало понятно, что Никите больше понравилась Настя. Поэтому Лариса, улыбнувшись присоединившемуся к ним Алексею и нисколько не смущаясь, взяла его под руку и уже не отпускала от себя. В тот вечер Лариса не вернулась ночевать, а утром взахлеб рассказывала подруге, что у Леши своя двухкомнатная квартира, доставшаяся ему от бабушки, и что он владелец небольшой шиномонтажной мастерской. Конечно, Алешка не такой красавчик, как Никита, но мне нравится. Тем более, что ночью он был на высоте. «Как ты можешь вот так сразу?» – удивлялась Настя. «А что такого? Я обет целомудрия не давала. И вообще, прежде чем выходить за него замуж, я должна знать, насколько мы подходим друг другу». «Он что, тебя и замуж уже позвал?» – ахнула Настя. «Ну нет еще, но позовет, куда денется. Это дело времени. А я уж своего не упущу». Щелкнула пальцами Лариса и расхохоталась. Настя тоже смеялась вместе с подругой. Неунывающая Лариса всегда заражала ее своим оптимизмом, и от этого становилось так легко и светло на душе, что девушка не переставала благодарить Бога за такую чудесную подругу. Прошло полгода. У девушек все было прекрасно, и на работе, и в личной жизни. Лариса теперь часто ночевала у Алеши, а Никита оставался у Насти, и она знала, что он собирается сделать ей предложение, и была счастлива. Но все рухнуло в тот день, когда на пороге ее комнаты появилась ухоженная женщина в дорогой одежде и с перекошенным от гнева лицом. «Мой сын свадьбу отменил из-за тебя, стерва!» — кричала она на опешившую девушку. «Я не просто расстроена, я в шоке. Отец Никиты с сердечным приступом попал в больницу. И все из-за тебя, голодранка несчастная. Никита — преуспевающий мальчик, его ждет большое будущее. Но с тех пор, как он связался с тобой, забыл обо всем. Ты хоть знаешь, дрянь такая, что он собирался жениться? И его невеста – дочь мэра города. Да я тебя прям тут придушу, шалава. В общем так, гадина, если ты не исчезнешь из жизни моего сына, я разорву тебя своими же руками». Настя слушала мать Никиты, и каждое слово было для нее словно пощечина. Женщина давно ушла, хлопнув дверью, а Настя все стояла и не могла пошевелиться от пережитого шока. Через пару часов в комнату тихо вошел Никита и обнял плачущую девушку. «Я не знаю, что делать, Настя. Мать просто в бешенстве, и отец тоже. Он вообще свалился с приступом. Я и не думал, что для них это все так серьезно. Понимаешь, они все всегда решали за меня. И невесту мне выбрали сами, даже не задумываясь, нравится она мне или нет. Богатый человек у них априори не может быть плохим. А вот бедные все поголовно сволочи. Мать пригрозила, что если я тебя не брошу, она лишит меня всего и выставит на улицу. Но я не знаю, смогу ли я так жить и нужен ли я буду тебе». «Дело не в деньгах, Никита», — рыдая проговорила Настя. «Мне жаль твоего отца. Его здоровье дороже, и если он умрет, ты меня никогда не простишь. А потому нам лучше расстаться здесь и сейчас. Езжай к отцу, не ломай им и себе жизнь. Они страдают». «А ты?» «А я переживу». Долго они сидели, обнявшись, и плакали оба. А потом Никита ушел от Насти, чтобы больше никогда не вернуться. Несколько дней Настя была сама не своя, и даже вечная оптимистка Лариса не могла успокоить ее. А когда Настя призналась ей, что беременна, девушка только всплеснула руками. «Да как же так, Настенька?» «Вот так, как обычно», – неожиданно ровным голосом сказала Настя. «Но ты не переживай, аборт я делать не буду.
Пусть у меня останется хоть какая-то частичка его любви. Расскажи лучше, как дела у вас с Алешей. Я выхожу за него замуж, Настя. Я не хотела тебе говорить, но раз ты спросила, на этой неделе совсем к нему переберусь. А ты будешь тут хозяйничать одна. Я уже просила дядю, чтобы он никого к тебе не подселял. Одна. Эхом отозвалось в душе Насти небрежное брошенное Лариской слово. Одна. Как же больно быть одной. Прошло 9 месяцев. Настя родила сына Илюшу и вернулась из роддома в общежитие. Капризный малыш чувствовал постоянную тоску матери, плохо спал и постоянно плакал. В конце концов, комендант общежития попросил Настю найти себе другое жилье. Вечно плачущий ребенок мешал остальным проживающим отдыхать и ночью, и днем. Собрав все, что у нее было, Настя съехала в самую дешевенькую однушку на краю города, которую только смогла найти. Квартирка была в старом бараке. Сняла ее Настя у каких-то алкашей по совету сторожа их общежития. А выхода другого не было. Не ночевать же на улице. Денег у нее больше не осталось. Не на что было купить продуктов. И вот Настя совсем опустила руки. У нее пропало молоко, а детское питание стоило так дорого, что она не могла купить его. Беспомощно девушка подносила сына к пустой груди, но откуда было взяться молоку, если сама Настя не ела уже 3 дня? Настя умирала. Ее новорожденный сын лежал голодный и кричал. Им некому было помочь. Но вдруг раздался громкий стук в дверь. Неохотно девушка поднялась и открыла дверь. На пороге стоял ее дед. «Что ж ты, Настенька, не сказала мне ничего?» Напустился он на внучку, всплеснув руками. «Слава богу, твоя подруга Лариса мне написала. Адрес-то она не знала, ты ж не дала ей, запретила мне писать. Хорошо, что она знала название деревни. Вот на почту письмо прислала, а мне почтальонша и принесла. Господи, да что же это у тебя тут происходит?» «Дедушка, я умереть хочу. У меня беда, страшная беда». «Ну, будет, дочка, будет. Ишь ты чего удумала? Беда у нее. Ты беды, дочка, не видела, и слава богу». «Нет, милая моя, тебе вон о ком заботиться надо. А ну-ка, давай, садись. Сейчас я тебя кормить буду. А это смесь я для правнучка купил. Тут вот все, и бутылочки, и памперсы. Это ж кто тебя научил руки-то опускать? Я тебя такому не учил. Ай-яй-яй». Целую неделю дед Сергей выхаживал внучку Настю и правнучка Илюшку. А когда они окрепли, увез их домой, в свою деревеньку. Там Настя совсем отошла. Снова похорошела, поправилась, научилась радоваться жизни и своему сыночку. А потом случилось настоящее чудо. Однажды возле их дома остановилась машина, и оттуда вышел Никита. Он решительно направился к дому, а когда увидел Настю, упал перед ней на колени и стал просить прощения за все. «Я отказался от всех, уехал, и больше туда не вернусь. Я хочу жить с тобой и нашим сыном. Я люблю вас и никогда больше не оставлю. Ты простишь меня, любимая моя?» «Как ты узнал, что я здесь?» – спросила Настя. «Я искал тебя в городе, но ты уехала. Лариса подсказала мне твой адрес. Она, кстати, Алёшке двойню родила. И обещала, как только дети подрастут, приехать в гости. А теперь покажи мне моего сына. Я так хочу его видеть». Дед Сергей, как увидел Никиту, так и засиял от радости. «Неужели смог оторваться от мамкиной юбки? Неужели решился?» – подшучивал он над Никитой. «Смог, дедушка Сережа. Ради Насти и сына я все что угодно смогу». «Вот это правильные слова. Слова мужчины. Хороший ты парень, Никита. Принимаем тебя в нашу семью». Старик улыбнулся и похлопал парня по плечу. Так Никита остался с новой семьей. Вместе с дедом Сергеем он занялся фермерством, и их дело быстро стало набирать обороты. А когда же малышу исполнился год, в их дом пришли новые гости – отец и мать Никиты. Они попросили прощения и умоляли разрешить им увидеть внука. Настя не стала вспоминать причиненное ей зло и улыбнулась им. Любовь победила, и Настя была этому очень рада. А большая семья – это счастье, ведь так всегда говорил ее любимый, мудрый дед.